Итак, всем привет! Сегодня будет мой влог. А я здесь. Да. Вы на наших каналах? Они слышат только то, что в микрофоне. А в цене. Короче, сейчас я пойду на пляж, на море, и там будет огромный костер. Вы, наверное, спросите, зачем, что, кого там сжигать будут, ведьму, призрака. Дело в том, что я живу в Латвии, и у нас есть такой праздник, как Лига. Это, типа, когда около костра все стоят, типа Ивана Купала в Беларуси и в России. Я не знаю, Ивана Купала только в Беларуси или в России тоже есть. Просто я раньше жил в Беларуси, и там был Ивана Купала. Это почти то же самое, вот. Кстати, он оставит ссылочку в описании на мой канал. Он называется ISR-TV. Подписывайтесь, ставьте лайк. ISR. Ну, как так. Да. ISR. Я, короче, оставлю ссылку. И я оставлю ссылку на мой второй канал. Сегодня будет сразу два видео. Первое — это влог, там, где я буду около костра. Покажу ночной пляж, покажу костер, огроменный костер. И второе — это страшилка на ночь. Итак, все, встретимся только у костра. Страшно звучит, да? Встретимся у костра. Сжигать будем. Угу. Так, сейчас 10 часов вечера, мы идем по дороге. Это видно. Да, сейчас 10 вечера, мы не врем. Реклама Бонаквы. Вкусная водичка. Так, Ноб Аука. В общем, Да, Максим сейчас без наушников пошел. Да. Потому что микрофон не работает, нас обоих слышно по-любому, поэтому разницы нет. Могу показать, что здесь. В общем, мы сейчас идем. Посмотрите, это поселок. Да, вот мы сейчас идем на море, посмотрели на костер, вот да. уже оттуда уже, вот, можно я покажу? Сейчас вот, домики. Оттуда много дыма идет. Вот оттуда идет много дыма. Вот, а там как раз и море. Да, и... Пошли. Да. Так, будем пока поснимаем. Значит, уже костер развели. Ибо... Мы еще утром, да, он здесь. Мы еще утром, когда ходили на море, там уже было заранее поставили уже костер. Они все подготавливали. Да, они специально нарубили много чего и поставили это в, не знаю, как сказать, в шалашик, короче. Кстати. И это традиционный праздник, между прочим. Еще хочу сказать так. Чем больше лайков это видео наберет, тем больше будет влогов. Так, вон там вдалеке уже горит костер. Вообще, мы сейчас подойдем немного поближе и посмотрим его. Да, мы поближе подойдем. Даже не поближе, а очень близко. Мы подходим к костру. В общем, он очень большой. Сейчас ну, не очень. Он только в прошлом году даже, наверное, больше было, кстати. Вот он. В общем, мы подошли. С кем-то разговаривать. Большой. Не. Он очень большой. Крутой. Там он факела. Да, там еще вначале факела он оставили. И огромный костер. Факел. Только мы не знаем, мы недавно заметили. Там еще факел в самом далеке блестит. Тут факел и огромный костер. Мы не знаю, когда мы подошли, мы только заметили. Тут жарко, не чувствуешь? Не, да, чувствую. Жарковато. Да? Жарковато стало. Красивый. Да, и факелок. Вот там факелок такой. Красивенький тоже. Но больше всего класснее смотреть на костер. Да. Причем в него очень много палок кидают. Очень много. О, эпично. Смотри. Да, вижу. Стой. Типа как будто трогаешь что-то пламя. У меня на руке костер. Подогрелся.
Ой, эти штуки летят. Уже немного болтающих людей. У меня ноги уже горячие. Да. Давай к факелочку сходим. Давай, пошли. На него тоже хочу посмотреть. Не знаю, как ты. Вон. Вот. Ну он прикольный. Он Да. тоже такой довольно классненький, только мне больше всего нравится костер, который там. Ну, это ясно. И, ну, Ясно, ясно. ну, это наш сегодня вообще на 2 каналах наших первый влог. Можно так сказать. Прикольно. Плюс, Прикольно. плюс еще тут на пляже много чего стоит. Вау, посмотри, как видно на камере. Офигеть. Смотри, как на камере видно. Да. Артур, Угу, вижу. близко. Он офигенный. Пошли. Слушай, давай куда сходим. В прошлом году Снимаешь? здесь были эти качели. А, они есть. Да, вот они. Вау. Может, это как хардкор, фильм от первого лица. В общем, давай. Ту-ту-ту. В общем, мы Тю-тю. мы сейчас на качельках таких. Тю-тю. Их недавно восстановили. Да, Раньше они их в прошлом просто году... сломали. Вау, посмотри, какое зрелище. Да. Смотри. Вот, кстати, факелок наш. Я показываю. Вот наш Да. факелок. Наш любимый Мы факелок. сейчас обратно, наверное, придем к костру. А? Ну, пойдем сейчас, да. Да. Это, кстати, ресторан. Здесь Ну, так. это рядом. Это типа, погоди, я еще снимаю, типа ресторан, ну, такой, в стиле деревянном, типа как исторический домик. Погоди, ты куда? Я вряд пока-то- ли у исторического домика есть такие окна. Так, я катаюсь. Я помню, я со своей сестрой в прошлом году катался здесь. Пошли. Сейчас, не в прошлом, а еще давно совсем. Хочется подняться к этому факелу и... Погоди-ка. Хочется к этому Уху! факелу просто подняться и Вау, его потрогать хочется. прикольные качельки. Ладно, пошли. К факелу потрогать не надо. Стой, давай пойдем где-нибудь обойдем, а? Или там негде? Не, негде. Вот. Вот. Мы немного так не приблизили, а это просто Это офигенно. очень офигенно. Вот я не знаю, как люди до туда достали. Типа они много Да. они типа А вон наш там- костер. Да. Смотри. Вот он. Во. В общем, это у нас такое пламя. Все, давай просто молча красивую картинку. Окей. Да я не могу не молчать. Вау. Еще можно я кое-что скажу? В Давай. общем, тут очень много народу скопилось. Да, За, тут круто. за многое время. Может, пойдем к нашим? Пошли. Ладно. Все. Всем пока. Увидимся.